Якутский хомус мастера Христофорова с тройным креплением язычка. Это большая модель мастера. Такое крепление предложил в свое время другой мастер хомусов, Бурцев, и с тех пор этот способ крепления называется по-бурцеву. Принцип его заключается в том, что язычок крепится не сразу непосредственно в раму, а делается вот такая пластина в круге, и крепление идет в 3 точках в раме. Сам хомус кованый, вот вы можете его посмотреть со всех сторон. Эта пластина позволяет, как и любая другая накладка на хомусе, позволяет его держать таким образом, что вы не боитесь зажать язычок. То есть вы можете его держать прямо за это крепление. Это, по сути, никак не отразится на звуке. Что еще можно сказать об этом инструменте? Язычок у него хлесткий, звук у конкретно этого инструмента высокий, но могут быть другие любые варианты. То есть это надо просто уточнять, какой конкретно в наличии по тональности есть инструмент. Именно у этого хомуса язычок тонкий, как я и сказала, хлесткий и упругий, то есть он жесткий, на нем хорошо получаются высокие обертоны. Кроме всего прочего, ну, вот я сейчас поиграю на нем, и вы обратите внимание, что на нем хорошо играть даже мелодия, потому что все обертона легко выделяются. С точки зрения органостроения инструмент тоже подходит для мелодий, и жесткость такая уравновешенная, то есть он не очень тугой, не дает никакой отдачи по зубам, так что вы можете его раскачивать и с помощью пальца, пальцевой обычной традиционной пальцевой игры, которая чаще всего и применяет для, например, игры мелодий. Продается этот хомус в чехле, открытый деревянный чехол, вставляется вот таким образом, как вы видите, язычок защищен, можно подтянуть шнурочки, все, инструмент никуда не падает, и носить его на шее при желании.